Единственным смертным в Вокс Демонис был военный историк Илар, прикрепленный к подразделению личным приказом лорд-командора отдела оперативного планирования Главного управления Корвидакс Милитарум. Старая темно-коричневая служебная кожаная куртка со следами ремонта после попадания осколков была немым свидетельством его участия в боях. Илар фиксировал события, как того требовали традиции: бумажный блокнот, грифельный карандаш, собственная память. Он стоял слева и чуть позади Анрака, почти физически ощущая исходившую от него разрушительную энергию. Люцифер смотрел на происходящее то глазами военного историка, то выбирая лучший угол обзора сцены. Он знал, что все начнется с демонической крови черных крыльев, которую с момента возвышения несла в себе почти треть бойцов. В ней был источник их силы, но она становилась причиной их гибели. По ее запаху уже шли хищники. Другая часть подразделения падет жертвой безумной ярости, что дремала в их разумах, а теперь ждала лишь команды к пробуждению. Демоница видела этот изъян. Ей хватило бы одного мысленного импульса, чтобы активировать его. Люцифер наслаждался симфонией смерти в ее исполнении. Это было интересно. Это было красиво. Илар задержал дыхание, когда услышал первое предвестие катастрофы. Хруст осыпающихся камней, скрежет медленно открывающихся створок врат, покрытых давно забытыми символами. Так он представлял начало. Он ошибался. Все началось с появления стремительных теней, напоминавших очертания волков. Они состояли из множества меняющихся геометрических фигур, которые не должны были существовать, неся в себе законы чуждого пространства. Тени возникали вблизи валунов с острыми гранями и тотчас устремлялись на стрелков, затаившихся в засаде. Илар увидел первых жертв. Тела бойцов сжимались, ломаясь под странными углами, исчезая в водовороте многогранных структур. Их крики разрывали воздух, но исходили они из иного пространства, измерения, откуда по нефизическому запаху демонической крови пришли за своей добычей гончие псы Тиндала. Мир взорвался грохотом боя. Гул плазмы энергетического оружия, грохот многоствольных скорострельных пулеметов, крики, рык, хрипы сражавшихся в рукопашную. Удушливая вонь паленой плоти, крови, сжженного металла смешалась с запахом озона и серы. Затем в бой вступили претарианцы командира. Это означало только одно: произошло нечто невозможное. Отряд Вокс Демонис терпел поражение. Вспышки выстрелов их винтовок окрасили пространство в оттенки ультрафиолета. Они стреляли по своим боевым братьям,
обезумевшим от неконтролируемой ярости. Анрак взревел, вызывая на поединок невидимого врага. По бритвенно-острым когтям массивной перчатки его левой руки с треском прошли разряды молний, окутав смертоносное оружие голубовато-сиреневым свечением. Он перехватил в правой руке лучевое копье «Ветер смерти». На древке джет-оружия, выполненного из сине-черного сплава, у наконечника пришли в движение 4 кольца ускорительных катушек. Перед острием загудел энергетический луч. Его опоясывали пульсирующие кольца. Командир принял боевую стойку. Между ним и врагом оставалась линия претарианцев. Илар был уверен, что никто не выживет под их огнем, пока головы элитных убийц не взлетели вверх от одного удара. Их тела повалились на землю, как безжизненные куклы. В сознании мелькнула мысль о том, чтобы выхватить табельный пистолет. Но он отбросил ее. Предчувствие подсказывало ему, что оружие просто сделает его одной из целей для того, кто только что в одиночку уничтожил Вокс Демонис. Он не видел врага, но явственно ощущал присутствие чуждой воли, обезоруживающей своей не поддающейся осознанию силой. Его чутье подсказывало, что исходила она от существа по самой своей сути абсолютно запредельного, даже по меркам демонического мира. Анрак бросился в атаку. Световые следы когтей его перчатки и луча копья рассекли пространство. Случившееся в следующий миг навсегда запечатлелось в памяти военного историка. В одно мгновение великий воин, повергавший могущественных бессмертных, рухнул как подкошенный возле тел своих претарианцев. Из обрубка его шеи бил фонтан черной крови. Не было ни выпадов, ни парирований, ни обманных уловок. Ничего, что можно было бы назвать боем. Лишь мгновенное убийство первым же ударом. Илар заметил движение справа от себя. Он обернулся, отлично понимая, что увиденное станет последним в его жизни. Он увидел существо. Оно выглядело как демон-охотник, рассказы о которых он слышал. В его правой руке было деактивированное копье «Ветер смерти». Оно держало оружие так, будто сражалось им в 10 000 битв. Пальцы левой руки окутывало светло-оранжевое марево. Оно изучало его, смотрело сквозь плоть и сознание. Не в силах даже пошевелиться, Илар ощущал этот взгляд как полное раскрытие своего сознания, своей памяти, опыта, эмоций, чувств. Весь его разум в этот момент был подобен открытой книге. «Я оставляю тебе жизнь», — произнесло существо с шипением и отрывистым стрекотом, хотя не могло обладать речевой способностью. «Не возвращайся в цитадель воронов. Возьми ангел гнева. Ты умеешь им управлять.
Лети к сердцу ночи. Тебя пропустят. Его магистру войны нужен летописец. Илар не помнил, как долго еще стоял, оставшись один, пытаясь осознать услышанное. Лишь теперь он почувствовал сковавший все тело холод. Запах горелой плоти и крови, казалось, намертво въелся в его одежду и кожу. Повсюду лежали изорванные в клочья тела, осколки брони и оружие, уже бесполезное в руках мертвецов. Неуверенным шагом военный историк направился к ганшипу. Он бессознательно вытер лицо ладонью, но рука оказалась в крови, не своей. Ему хотелось лишь одного — уйти отсюда быстрее. Вспоминая последовательность активации рун запуска двигателей, Илар вдруг осознал, что никогда раньше не делал этого. Он не умел управлять ни ганшипами паттерна «Огненный Феникс», ни какими-либо летательными аппаратами вообще. Но пальцы сами скользнули по панели активации. Символы, прежде ему незнакомые, вспыхнули перед глазами. Смотрящий в бездну становится подобен ей. Промелькнули в сознании слова из произведения философа, жившего в центральных землях Райна еще до цикла просветления мира. Илар вспомнил бесследно исчезнувших свидетелей подобных инцидентов. Он не хотел стать одним из них, и потому решил последовать совету существа, кем бы оно ни было. Ангел гнева взревел пробуждающимися двигателями. Достичь границ личных владений магистра войны он успеет еще до наступления ночи. Люцифер заархивировал инфосоту уничтожения Vox Demonis, присвоив ей гораздо более высокий уровень архива мыслеформ. Часть его разума сформировала специальную ячейку из ключевых для истории демоницы инфосот под грифом особой важности с приоритетом быстрого доступа одной из высших степеней. Он бросил взгляд на стоявший перед ним небольшой стол из темно-фиолетового порфира, на котором лежала шахматная доска с недоигранной партией. Вырезанная из когтя грифона фигура ферзя едва заметно изменила оттенок черного. Люцифер задержал на ней свой взгляд. Выбор был сделан. Игра продолжалась, становясь интереснее.